МХП «Перемога Нова», где, соответственно, мы делаем реконструкцию кровли. Здесь кровля была под шифером. Шифер мы сняли полностью, сняли доски старые, нашили новый брус. И здесь будет укладываться металлочерепица. Сейчас поднимемся наверх, я покажу, какой конструктив мы там сделали. И проверим и сделаем инспекцию, что наши ребята там сделают. Здесь мы сделаем поставку материала, металлочерепицу, и также выполняем кровельные работы. Так, ну что, друзья, следующий у нас объект, мы уже поднялись наверх. Валера, выкондроп наш здесь на данном объекте. Так, сейчас Валера расскажет, что они за сегодня сделали. Я приехал посмотреть весь конструктив, который здесь сделан, да? За сьогодні доукріпляли стропільну систему, тобто додали ще по 2 гулка, тобто ми повиставляли вчора, а сьогодні ми доукріпили, тобто між ними подокручували саморези, подобивали гвозді, і поставили діагональну ногу, і до неї добили стропільну частину. Здесь будет металлочерепица, и под металлочерепицу нужна шаг обрешетки, должен быть новый, соответственно, да, должен быть 35 шаг обрешетки под металлочерепицу, поэтому конструктив здесь будет другой, и для этого, соответственно, делается, соответственно, и шаг обрешетки другой ставится, и конструктив вообще кровли делается чуть другой. Нам надо подняться на определенную высоту. Для того, щоб піднятися на брус. Для чого на определенную висоту? Вирівняти плоскость? Тут, во-первых, якщо сильно великий перепад, центр просів на 6-7 сантиметрів. Почему не снять было всю стропильную часть? Во-первых, нам, щоб не спортити вату, мы могли ходити. То есть здесь внизу лежит утеплитель, который здесь до нас уже кто-то вложил наверху, да? Це раз. Во-вторых, между доска держить між собою друг друга. Тобто одну палку держить балку. Якщо ми беремо, вона буде ходити. Тобто ми, якщо закріпимо цей брус 100 на 50 на балку стару, то вона буде ходити. Це вже теряється. То есть конструктив был сделан, исходя из того, когда мы разобрали кровлю, мы увидели полностью весь конструктив. Из того, что было внизу, мы уже сделали свой конструктив верхний, правильно? Верхний слой. Здесь еще такой элемент, почему, вот если я расскажу, почему здесь продублировали, соответственно, стропильную часть, стропильные ноги. Почему? Потому что здесь вот эта стропильная нога, она заходит заходит именно в подшив, и сюда невозможно поставить водосточную систему. А вот, соответственно, если мы продублировали вот стропильную часть, поставили на уголок, приподняли ее и выпустили за фасад, то теперь здесь мы бьем, соответственно, лобовую доску, соответственно, и на лобовую доску мы уже будем цеплять водосток, и снизу уже, соответственно, мы будем делать подшив. Сейчас, соответственно, вы сюда раскатываете пленку, правильно? Да, гидробарьер, супротив мембрану, и уже, соответственно, обвиваете обрешетку. Да, нам главное сейчас задача обрезать торец, забыть лобовую доску и идем. Вы на ночь закидываете вот это все пленкой? Да, тенты два у нас есть, какие привезли нам. Еще один такой элемент, вот именно осень сейчас, да, и у нас есть тент, который мы закрываем вот это все на ночь. Часто спрашиваете, как же с дождями там и так далее. У нас такой тент, который мы, вот если разбираем вот эту часть кровли, да, то мы, соответственно, это все закрываем на ночь полностью тентом специальный, который не пропускает, временным накрытием. Так что вы не переживайте, если у вас там осень там и открывать кровлю. Ее можно открыть, то как нужно грамотно к этому подойти.